Так, пришлось одеть цепи, а то немного поскользили задним ходом. Техника. Ну что, какие указания? Да указания простые. Надо завтракать сначала, пить кофе, завтракать, а потом начинать. Греться, греть руки. Да, вот это будет первое дерево у нас. Вот это! Вот эту малышку? Нет. Или вот это? Первое дерево будет. Вот Ну, здесь мы завалили в прошлый раз 2 дерева. Раз, пенек и еще там дальше пенек. Она вот туда хотела пойти. Туда хотела пойти, видишь, на провода. да, да, да. И вот так на этом зависла, видишь, пообломана. Ага. Ого! Она пообломана, она зависла, я залез и отмахнулся. То есть тут уже опасных нет, возле столовой опасные только. Вот туда. Все, можно поднимать дрона. Можно поднимать дрона. Снять. А ты даже по теме и одет? Ну да. Вот интересно, да? Свое частное, а за лайсенс нужно Ну никак, платить. не то дело, что не часто. Лизинг. Здесь. Нет, я имею в виду частная земля, а все ты должен делать. Ну, я не знаю, как все соседи там, но, по крайней мере, здесь точно. Потому что проверяют, что генератор не должен быть. Блочок повесить. Ну да, как это самое милое дело. Там остался. Блочок? Ну, вон он лежит на бочке. Принеси его, да? Да, можно его поставить сюда. Да. Сейчас я притащу. Да, уже. Так, тогда Так какая цель на сегодня? Сколько деревьев? минимум штук 6-7. Сколько хватит солнца, да? Насколько хватит солнца? Потому что вот, то тоже дерево нужно убирать. Вон оно сухое. Ага, видим. Вечереет рано в лесу, поэтому придется нам побыстрее работать.
идеально. И все целое. Это надо обрезать. Это надо обрезать как-то, чтобы вы меряете, чтобы дорогу освободить. Зачем? Как? А кто? Как выезжать? А мы тут чуть не оставим. Здорово. А кто будет бить? Давайте сюда. Давай сюда, будешь бить. Примерно так. Там блочок зацеплен посреди кабины. Вон оно, там. Вон оно. Да, вижу, такое тонкое, да? Да, тонкое.
Это мы спустились с лагеря. Камин он стоит целый. Как эта улица называется, вы не знаете? Улица, которая поперек Ведет на фривея. Сьерра Пайнс. Она это улица, которая ведет Сьерра Пайнс в гору, там, где все застревают. Вот все деревья, которые там потерпели поражение пожара. То есть настолько близко огонь подкрался к лагерю, но вот даже видите, вот даже эти деревья. Сколько деревьев прямо возле лагеря. Ой, черненькие. И это вот нужно все убирать, потому что они могут падать и навредить. Вдалеке экскаватор. И вот они потихоньку работают.